На земле и под водой. Жил-был крокодил под водою. Он никогда не всплывал на сушу. Ему и так было хорошо. Единственное, что портило всю картину. Ему было одиноко. Однажды он решился всплыть на поверхность. Там он сразу разглядел красавицу-крокодилицу. Он влюбился в нее сильно очень. Вау! Спасибо! С тех пор крокодил не был одинок, потому что его сердце наполнилось любовью, а жизнь новыми приключениями на земле и под водой. Конец мультфильма.